Это слово эхом отзывается в сердце каждого из граждан нашей страны, оживает кинолентой хроники в глазах, наполненных слезами, взрывается залпами орудий в душах людей, не познавших тех ужасов, от которых жизнь проносится перед глазами. Мы смотрим в голубое небо и тихо шепчем «Спасибо». Да, история уходит в прошлое, оставляя о себе кричащее воспоминание в виде незалеченных ран. В целях сохранения исторической памяти и вознаменования 75-летия победы в Великой Отечественной войне 1941-1945 годов, 2020 был объявлен президентом Российской Федерации Владимиром Владимировичем Путиным годом памяти и славы. По всей стране проводятся масштабные мероприятия, в которых принимают участие сотни тысяч людей. Юнкоры детской школы журналистики «Фабрика звезд» и участники молодежного проекта «Свежий ветер» под руководством депутата Крымского городского поселения Казанжи Аллы Юрьевны на протяжении нескольких лет сотрудничают с отделом по делам молодежи Крымского городского поселения, возглавляемым Харламовой Татьяной Викторовной, которая ведет активную работу по патриотическому воспитанию среди подрастающего поколения. В рамках празднования 75-летия Великой Победы ребята готовили видеоролики для соцсетей и писали статьи в общественно-политическую газету «Призыв», рассказывающие о подвигах своих родных, испытаниях, выпавших на долю советского народа, изучали семейные архивы, порой по крупицам собирая информацию в профильных ведомствах, участвовали в тематических мероприятиях, проводимых Крымской межпоселенческой библиотекой в режиме онлайн. София Савиных приняла участие в конкурсе открытого всероссийского онлайн-фестиваля «Спасибо за победу», приуроченного к празднованию 75-й годовщины Победы в Великой Отечественной войне. Также юнкоры приняли участие во всероссийском конкурсе чтецов «Мы о войне стихами говорим», в котором Анна Шебнем-Ипек заняла первое место, как, собственно, и в международном конкурсе искусств «Моя звезда». 17 июля в администрации Крымского городского поселения прошло награждение юнкоров «Фабрики звезд» Ивана Рекуна, Александра Гетманенко, Арины Кицун, Николая Левкина, Миланы Брусницыной, Анны Шебнем-Ипек, Василисы Скудовой, Аксиньи Матвейко, Софии Савиных и участников молодежного проекта «Свежий ветер» Ольги Чингелиди, Валерии Носаченко, Дмитрия Килисиди и Ивана Кириакидиса. Заместитель главы Крымского городского поселения по социальным вопросам Князев Артем Владимирович выразил благодарность ребятам за активное участие в проведении творческих мероприятий, посвященных 75-летию Великой Победы, а их родителям за достойное воспитание подрастающего поколения, за формирование правильных моральных ценностей и чувства патриотизма, привитое детям. Артем Владимирович подчеркнул, что вопрос патриотического воспитания будущего поколения стоит достаточно остро. Наша ответственность перед прошлым и будущим состоит в том, чтобы не допустить повторения страшных трагедий и исключить возможность переписать историю.